Андрей, у нас есть звонок от телезрителя. Здравствуйте, вы в эфире. Говорите, пожалуйста, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос нашему гостю. Алло. Да. Говорите, здравствуйте, кто вы, откуда, и задавайте вопрос нашему гостю, министру социальной политики Украины. Доброго дня. Доброго дня. Я із міста Дніпропетровська, Дніпра. Дніпро. У мене питання до пана Реви. Вибачте, будь ласка. Шановний пане Реви, ви знаєте, вже надоїло слухати про те, що повищення там подорожання газу і так далі. Извините, ваша сім'я ходить в магазин? Вы видели последние цены в магазине? На молоко, на мясо, на картофель, на лук, на морковку. Это то, что необходимо каждой нормальной семье. Извините, у меня автономное отопление. Квартира 105 квадратных метров. Железобетонные стены. Как вы считаете, сколько я должна использовать газа за зиму? Столько, сколько предусмотрено социальными нормативами. У меня квартира в 2 раза меньше, чем у вас. Я использую в месяц на отопление, тоже, кстати, автономное отопление, и я плачу, соответственно, тоже за газ. В январе месяца прошлого года использовано на отопление жилья 64 квадратных метра, 115 кубических метров газа. Это то, что я заплатил в январе 2018 года. Вот и все. Без субсидий, без ничего. Скажите, я тоже хотел задать вопрос. Я слышал в некоторых ваших интервью, что вы сказали, что у вас нет какого-то особого жилья и нет транспорта даже своего личного. Да? Как вы на самом деле, как вы живете, где вы отовариваетесь, сколько вы тратите, как вы живете как обычный человек или не как обычный? Айдар, я вам скажу, вы знаете, все чиновники категории А, мы обязаны подавать электронные декларации. Начиная с 2015 года электронные декларации, там декларируется практически все. Даже наши точнее, сбережения, которые у нас могут быть в наличных деньгах. И поэтому все мои электронные декларации, они находятся на сайте НАЗК, Национального агентства запобегания коррупции. И каждый гражданин Украины может зайти и посмотреть мою декларацию. Я вам скажу больше. Поскольку я являюсь членом правительства, в обязательном порядке наши декларации членов правительства проверялись на НАЗК за 15, 16 и 17 года. У меня есть выводы Национального агентства запобегания коррупции о том, что у них вопросов ко мне по декларациям нет. То есть я живу посредством тем, которые я декларирую. Я, Андрей, про ваш образ жизни повседневный хотел спросить, вот что я имел в виду. Я живу нормально среди людей. Я вот сейчас приехал, в субботу-воскресенье я езжу в Винницу к себе домой, там, где моя семья живет, мама и жена. Живу в нормальном доме, меня все знают, со мной все здороваются. Если что-то не так, всегда говорят, там, чтобы какие-то конфликты были или чего нет. А вот такие вопросы возникают у соседей у ваших? Как вы с ним разговариваете на эти темы? Вы понимаете, мы живем все вместе. Когда в 2015 году моя жена выступила инициатором утепления нашего дома, она обошла все квартиры вот так вот по старику с 10-й квартиры, до первого, с 10-го этажа до первого. Нам удалось договориться, к сожалению, с соседями только из 4 этажей. Но мы собрались, выбрали старшего, собрали деньги и утеплили часть дома. Я вам скажу, что уже зимой 15-16 года это ощущалось. Если у меня, допустим, раньше котел работал, начиная с сентября месяца, было очень холодно, и угол панельного дома там достаточно сыро было, то уже после того, как мы утеплились, у нас отопительный сезон начал совпадать с общим отопительным сезоном. По деньгам экономию вы почувствовали? Очень серьезно. Я же говорю, что мы вот в январе месяце этого года заплатили за 115 кубических метров газа. Причем это было отопление, это была горячая вода и приготовление пищи.